Що дипломати Естонії, Латвії та Литви нарешті виступили з величезною спільною заявою щодо повної підтримки України у війні з Росією, а також нашого членства у Європейському Союзі та НАТО, таку вимогу озвучили комітети у закордонних справах парламентів країн Балтії і закликали усі інші цивілізовані країни світу підтримати їх. Тож тут як тут, як розумієте, на арені путінських блазнів із своїми заявами з'явився Лавров. Звісно, коментує він це як завжди у своєму нікчемному стилі. Мовляв, всі погані, ми хороші. Знаєте, мені просто зараз асоціація прийшла в голову із дитинства, коли виходиш після школи погуляти во двор, ну і такі от три маленьких. хулиганчика подбегают, там начинают 15 копеек просить, там что-то отнимать, какой-то бутерброд. И когда ты начинаешь их ставить на место, выбегают большие хулиганы, шпана, которые этими мелкими руководят и натравливают их на нормальных людей. Вот сейчас очень похожая ситуация с этими тремя прибалтийскими государствами и теми, еврограндами, как они себя называют, которые манипулируют Латвией, Эстонией и Литвой для достижения своих целей, постоянно ослаблять Российскую Федерацию и всех ее друзей и союзников, включая Республику Беларусь. Это не самостоятельные политики, это марионетки. Часом пропагандист Михеев знову заговорив про Европу. Але теж знаєте, традиційно у своему никчемному стиле тобто с погрозами и брязканням зброєю. Я думаю, там какого-то сброда нету отвратительного, там, начиная, так сказать, от... заканчивая сатанистами, что в принципе очень часто одно и то же. Вот. Ну и всякими разными другими, так сказать, нехорошими людьми. Вот. Это, несомненно, они. Ситуация, так сказать, вот этого формата военного конфликта на Украине, к сожалению, Убеждает Запад в том, что Россию можно победить в так называемой конвенциональной войне, то есть в войне обычного вооружения. Да? Тот факт, что мы очень аккуратно, очень осторожно, я бы даже сказал, местами слишком, так сказать, осторожно заявляем вот значение ракетно-ядерного фактора и говорим, что ну это там, как бы мы выводим за скобки, а он играет не в нашу пользу. Я в этом глубоко убежден. Почему? Очень просто. Потому что действительно, на самом деле, как бы, да, если взять вот этот глобальный Запад, то вместе, конечно, его экономический, военный, человеческий потенциал, он превосходит потенциал России в несколько раз. И если, условно говоря, воевать так, как мы сейчас воюем на Украине, можно и проиграть. Если такая война будет, это надо совершенно четко понимать. Поэтому вот эта наша осторожность какая-то, да, какие-то такие намеки, полнамеки, мною лично всегда воспринималось, так сказать, с, ну, с непониманием. Конечно, довести дело до ядерной войны, как бы это, значит, было бы ужасно, но для того, чтобы не доводить, надо четко, совершенно и местами очень жестко обозначать свою позицию по возможности применения этого оружия. Мне кажется, значит, таких вот скромных и выдержанных дипломатических формулировок в стилистике, так сказать, 70-х годов їх давно уже не вистачає. Тож тут вкотре нагадую: Міхеєв це типовий представник агресивної, цинічної та псевдоінтелектуальної ланки кремлівської пропаганди, який завжди намагається грати в глибокого мислителя, але зазвичай скочується до прямих погроз, істерики і банального шовінізму. Ну а ще він заявляє: ось це. Наша задача не ждать эту войну как неизбежность, да, а предотвратить ее, демонстрируя такой уровень возможной угрозы ответного удара, который бы остановил на самом деле как бы наших противников. Но в противном случае, конечно, они будут это делать. Более того, я вам напомню, что когда Обама был президентом, он выдвигал следующую идею. А давайте, говорил он, устроим всемирное ядерное разоружение. Вот все просто возьмут и откажутся от ядерного оружия. И как хорошо мы заживем. Надо просто более активно доводить до их понимания, как бы, да, в том числе информационными способами, между прочим, да, возможность применения для того, чтобы предотвратить более страшную войну. Я же вам показываю это для того, чтобы нагадать, в кого насправді промиті мізки. И для чего все эти заявления лунают на болотах.